Фах, я заюзал шприц в никуда. Глава 11, воссоединение. Хорошо глава начинается во время того, как я пью кофе. Простите. Секундочку. Подождите, сейчас. Секундочку. Окей. Нихера от патронов. Уже не влезает. Патронов не дают, говорили они. О, криоболт. Окей. К концу-то игры. Самое то. Патронов не дают. Мало патронов, надо крафтить, говорили они. Угу. Дневник Торрес. Записи в дневнике сделаны красивым женским почерком. Последняя запись в дневнике. Не могу точно сказать, как давно я жду возвращения Миры и Теодора. Время внутри Стэм ведет себя странно. С исчезновением Лили это усугубилось. Единственное, что я знаю точно, они до сих пор не вернулись. Если я умру здесь, то хочу, чтобы тот, кто найдет этот дневник, знал. Я вошла сюда по своей воле. Очень давно я сделала одну вещь, о которой сожалею. Поэтому я здесь, жду возможности вытащить отсюда Лили. Это мой последний шанс на искупление, и даже, может быть, на начало новой жизни. В любом случае, я поддерживаю план и придерживаюсь его. Я доведу дело до конца, что бы ни случилось. Но сейчас что-то явно пошло не так, а раз так, мне нужно искать помощь, как и сказала мне Кидман. Но здесь все рушится прямо на глазах. Я надеюсь, я смогу его найти, если его отправят сюда. Не то чтобы это конец, ну близко же. А, ей там никакая помощь не нужна. Как ты меня нашла? One minute I was in a tidal wave of blood in Theodore's hellhole. The next thing I know, I'm in that house with you. I still don't understand how you found me. Me either. I was scouting the area around my safe house for supplies when I heard a girl's voice coming from that abandoned house. I went to investigate. No girl, but you were there. Надо какой-нибудь чопорный смайлик. Точно, стример-то чопорный. There's no telling how or why things happen in here. Stem was already unpredictable before she escaped. But now, I stopped trying to make sense of things a long time ago. So how did Theodore Wallace get mixed up in this? It was Theodore's idea of sending the signal through Stem. Now that I think about it, he probably just wanted to take over Mobius for himself. Damn it. I knew he wasn't trustworthy. That guy's slippery like a snake. But that's his game. He can convince people of anything. He convinced us that he was here to help us. Yeah. I've known people like that. They always seem like they're your best friend. Until they stab you in the back. I can't believe Kidman's behind all of this. She sent me into Beacon. She stood by while Lily was put into Stem. Doesn't seem like her to betray them. You're an outsider, Sebastian. You don't know what Kinman is really like. She had to keep her true self secret all this time so that she could get close enough to strike. But why now? Why not when they were building the new Stem? We need Stem to send the signal to take Mobius down. When Lily was chosen as the core, Myra and Kidman decided it was time to put everything into effect. The way things are going now, this could be our only chance to pull this off. You said Myra was supposed to stay behind to take care of Mobius. How? By using Stem against them. Everyone in Mobius has a brain chip. Зашибись. In them that allows them to как при помощи Стем? Где я в Стем? Как все получилось? Потому что Стем. And you let them put those things inside you? It's not like we were given much of a choice.
Myra was supposed to send a signal back through STEM that would neutralize every member of Mobius via their brain chips. Basically, like a mass remote control lobotomy. That's one way to solve the problem, I guess. If we don't do it, Mobius will just put Lily back in STEM and kill all of us for mutiny. It's the only way. Ну, понятно, она мне сказала все то, что я, в принципе, уже знаю, как бы, все плохо, STEM, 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 бла-бла-бла, STEM, STEM. STEM нас убьют, мы все говно. Так, а что мне в кабинет-то добавили? Мяу! Скотина маленькая. Мне сказали, что что-то в кабинет добавили. Алло. Кидман сказала, что что-то... А, вот. Слайд. Окей. This gives me some hope. Seems like he couldn't fool everybody after all. К первой встрече с проповедником. He convinced a lot of people straight into STEM. Окей. Что это такое? Spiritual leader and motivational speaker. Ну, это читать я не буду. No wonder he was able to convince everyone he was on their side. Seemed like a я вызрел, да. Я покашливаю еще. Таблеточки пью. Preying on the lost and hopeless by pretending to have the keys to happiness. Now I'm beginning to understand his MO. Отлично, мяукает, что-то встрепенулся. Когда поражение ассасинов приключений 2, наверное, завтра. The bastard smooth-talked himself right into the middle of the plan. Just to use it for his own personal gain. Списка трюки. Handwriting should have been a dead giveaway that he's a psycho. Jesus. This looks like it was written by the Zodiac killer. Кидман, у меня был серьезный разговор с Мирой, твоя ситуация вызвала у меня сочувствие, я думаю, что можно предпринять еще кое-какие шаги по решению твоей проблемы. Давай встретимся сегодня в 10 вечера около театра Ренессанса в Кримсон-Сити, а убедись, что за тобой никто не следит. A giant red X. Now that's art. Так, ну, по крайней мере, я больше никого не встречу. Или встретил, или я негра еще встречу. Нет, негра не встречу, все, я встретил всех. Кто жив? Hey, Kidman. What's up, Sebastian? I was thinking about our first case together. You mean back at KCPD? That pawn shop robbery? You broke that case all on your own. I was impressed. That was all thanks to you. You took me under your wing and showed me the ropes. Treated me like an equal. Wish I had a mentor like you when I was younger. I wanted to help you become one of the best. But the whole time you were really working for them. Wanted me in there to keep an eye on you. To make sure KCPD weren't onto us. Too bad. You could have been a great cop. I'm not so sure about that. The personnel report you read when I joined KCPD was falsified. I spent most of my youth in juvenile detention. By the time Mobius found me, it was either join them or rot in jail. Not a hard choice to make for someone just out of their teens. I don't even know you, do I? I've been in Mobius for so long. I'm not sure if I know myself half the time. Something tells me the rebel in you is never too far behind. Окей. Давно ты начался? 18 минут. Как? Ну или 10 часов назад. Так, что по прокачке? Не хватит. Чё, прокачка оружия? Так, как насчет 960? О май гад. Так. Криоболт. Зона действия криоболт увеличивает. Ну, я даже хз. Сколько? Погнали. Чтобы еще больше патронов... А, подождите, а скорострельная может быть дешевая? 80, а время перезарядки? Найс.
Прокачиваем дробовик полностью. Бери за кошаком, точно. Скотина поганая. Блюешь и блюешь мне тут. Блюешь и блюешь. Если что, у меня первый визин стоит на стриме. Да? Етицкая сила. А как так? Спасибо, Вагр. Спасибо. Никто не заметил, а Вагр заметил, между прочим. Все, теперь Вагр мой любимый зритель. Все остальные так себе, не очень как-то. Ну, сабы еще, ладно. Ну, патроны тоже. А плебеи вообще... Вообще, вообще фу, я даже не знаю, кто такие. Так, погнали в производственное помещение. Кстати, если кто-то из модераторов увидит то, что глава плюсанулась, да, по сравнению с тем, что написано в титульнике, то можно менять, как бы. Но сейчас 11 глава можно менять на глава 11+. Или главы 11+, как там написано. Так, что это у нас тут? Шприц. О май гад, шприц, ребят. Вот знаете, что нужно мне? Шприц. Я не трус, но я боюсь, если надо, уколюсь. Этот переносной конденсатор используется в лабораториях для охлаждения и конденсации газов. Этот компонент используется для создания полезных предметов. What the f... А, ну да, точно. Для охлаждающих... для охлаждающих пукан бин... болтов. Пазлы! Два. Шесть. Один. Один. Окей, все просто врубаем. Извините. Like Theodore's been here. Maybe that's why I couldn't contact O'Neill. Hoffman's safe house is nearby. I should check up on her. Прикольно тут. О, слайды поперли просто. То раз за час, то еще просто, ну, поперли. Ну, я даже не знаю, что мне делать. Подсумка нету. Не хватает, в смысле. Так, 4 шприца. Господи, 4 шприца, аптечка, да? 4 шприца, аптечка. Полный набор патронов для пистолета. Мог накрафтить для дробовика, уж не стал. Просто survival horror, такой survival horror. Надо было брать сложность повыше. Это все? Лол. Hoffman, you here? Another one of these. What happened here? Потом у тебя все это берут, да вообще классно будет. Как в лучших боевиках, да? O'Neill left his safe house to go to a restricted area of the Marrow. It doesn't sound like him. Файл, записи Хоффман. Время внутри. Стэм всегда обладал странными свойствами, но исчезновение ядра и распад Юниона усугубили эти странности в 10 раз. Эти изменения стали еще заметнее, когда Себастьян начал свое противостояние со Стефано. Боюсь, он проиграл. Я пристально слежу за событиями через камеры системы безопасности. Изменился не только Юнион. Разрушение распространилось на саму сеть.
Она меняется, перестраивается, словно из ниоткуда появляются предметы. По коридорам бродят непостижимые уму создания. Только что-то чертовски серьезное сможет заставить меня теперь покинуть убежище. Но кто знает, сколько еще убежище будет оставаться безопасным. Спор не отберут. Да естественно не отберут, как бы. Это же survival horror, если реально отберут, то это как бы маразм. Просто сразу 0 из 10. Так, я, это же какое-то из убежищ, в которых я был, да? Да? Или чё? Я чё-то как-то... Ну, вроде да. Так, ну... Сюда вроде как. Да, точно, это же баба-китаянка. Только меня пролагивает. Да, это то ли не дудосер, то ли коннект плохой с серверами. Так что да, кадры теряются немножечко. Я ничего с этим не могу поделать, сори. Это уже, как бы, типа мой интернет. Не знаю, может кому-то заниматься нечем. Дудосить немножечко. Типа, чтобы не совсем приятно было смотреть. О май гад. Что? Я просто запаниковал, сори. Фриза? Не может быть так много фризов. Ну кому-то заняться нечем, по воскресеньям он приходит сюда. Такой прикольный. Окей? Я надеюсь, ты выбьешь себе нового ассасина. Нет, не смогу. Ubisoft не дает игры. Давай, дудосер, отпускай. Это на ютубе будет. Чё ты? На ютубе потом посмотришь. Ну или, я не знаю, пусть починят свой... сервак. Это каждое воскресенье так. Файл. Протокол безопасности. Из-за деликатного характера проводимых экспериментов доступ в лабораторию открыт только сотрудникам Мёбиуса с определенным типом церебрального чипа. Просьба при входе в лабораторию некосильно соблюдать протокол безопасности. Помните, что ваш уровень доступа предполагает обязанности по неразглашению сверхсекретной информации, что здесь закреплено в вашем трудовом договоре. Любой агент, попытавшийся проникнуть в лабораторию без соответствующего разрешения, согласно правилам безопасности Мёбиуса, подвергнется физическому наказанию. Вот так примерно в Агаре происходит, да. А, ну по поводу ассасина. Ubisoft не дает никому, кто... Да. Там, кроме популярных СМИ и так далее, и топовых блогеров, кто будут просто насасывать в этой игры. А мне, в принципе, не дадут. Потому что Ubisoft говно. Это что за Resident Evil пошел? Алло. Где лазеры? These tanks. What's this about? Почему Харон не на стриме? Действительно. Дудосит. Окей. А где Визин? Ну типа вот. То есть мне нужна голова чья-нибудь, да? Can't pass through without one of those chips. Gotta be one around here somewhere. Да. Будет вживлять себе чип. Thank you.
Ок. Забейте. Почему женские... женского пола враги здесь намного быстрее, чем мужские? Какие-то лаборатории... Ладушки. Мне норм. Много пороха с них сыпется. Надо же расстреливать патроны, а то будет легко слишком. Too easy. Так, что-то я не понял. Давайте сначала сюда сходим. Значит, за стеной. Исследование сбоя. Данный феномен проявляется все сильнее. Весь исследовательский центр сети изучает эту проблему. Трансформация жителей происходит быстро и необратимо. Их внешний вид вызывает отвращение. Формы, которые они принимают, нельзя даже назвать человекообразными. Также в их поведении не остается ничего человеческого. Мы назвали таких жителей термином «пропащие». Замечено, что последняя стадия жителя перетрансформации обязательно включает веру в то, что его преследуют могучие и необоримые силы. Как только жертва поддается этим силам, начинается трансформация. Стем – конструкт искусственного происхождения, в ней нет вирусов, бактерий и инфекций. Поэтому феномен пропащих – это ментальный процесс. Пока неизвестно, как он распространяется и кто будет поражен следующим. Возможно, настоящая причина кроется в том, что происходило с субъектами до входа в стем. Требуются дальнейшие расследования. Что? Только что что-то было. А, это открыть было? Так, окей. Все, что было здесь, это красный гель. Лут, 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 лут. Странные бутылки. Где он там? Вот здесь, по-моему. Ух ты, жопа. Я пытаюсь предугадать, где голова будет. А ее там и нету. Блин, сейчас с каждого сыпется гель и так далее. Раньше это как вознаграждение какое-то было. Так, погнали сначала вторую. А теперь просто с каждого какая-то херня сыпется, сопли и прочее. Хз тут. Блин, ну... Я мясо не чувствую. Как бы это как классические survival хорроры, но они, блин, имхо к такому вот виду не подходит. Такому жанру. Ну, это жанр survival хоррора, но только, знаете, survival хоррор нового типа, а не старого типа, как были первые, вторая, третья часть. Ворота можно открыть. Окей.
Сейчас открою. Я не увидел. Сори. Ну, трава прям как в Резиденте. Что там он нашел? А. О, подсумки для шприцов. Хрена. 6 шприцов, боже ты мой. Просто мне и так некуда девать. Ладно. Казуарный сурвайвл. Так вообще что-то вторая сложная. Я, блин, реально хочу спросить. Первая часть. Ну там прогулка написана, кстати, да. Ага, понял. Ну, он нафига сюда пришел, если я мог сначала туда сходить. Так. Зря ты пошел. Фига, перекатики, воротики. Ну, это типа у меня скилл сработал, который с 20% шансом позволяет вернуться. А, понятно. Еще больше пистолетных патронов. Сейчас кто-то встанет, по-любому. Прикольно. А нафига им исследование внутри стема? Наши самые худшие страхи оправдались. Феномен пропащих перекинулся на сотрудников Мёбиуса. Мы полагали, что изменения были результатом перезаписи памяти, но сотрудникам память не переписывали. Нам удалось изолировать и уничтожить зараженного, прежде чем он успел трансформироваться. Возможно, длительное соседство с таким количеством трупов пропащих сделало его уязвимым к возбудителю, чем бы он ни был. А может, это просто совпадение. Мы извлечем его церебральный чип в надежде получить информацию. Для изъятия чипа нужно устройство извлечения. Сам процесс относительно простой и автоматизированный. Надо просто поместить объект на каталку и ввести код активации устройства извлечения. 0128. Привет, Ведьмак. Okay. Let's see what happens. Будешь Южный парк проходить? Да, буду. Ил. Не против исследования, внутри исследований, да. Цербральный чип. Thank God he's already dead. I gotta get out of this lab. Южный парк потянет. Если не потянет, я уйду с YouTube, я сразу сказал. О май гад. Жесть какая. Иди сюда. Если бы ты кушал, ну вот видишь, неожиданность. Хераси. Thank you.
Привет. Ну, это было сбоку, не сзади, он повернулся ко мне, клево. Какое портфолио у Ubisoft Франциско? Tetris Ultimate, да. Если уж Tetris не пошел, то можно и South Park не пойти. Че у нас здесь ходит, алё? Так. Гоу сюда. Все. Техник, я им писал, они молчат. Я им написал на то мыло. Я попросил с двух сайтов. А, нет, не с двух, с одного, вру. С одного сайта попросил, там не раздают ключи. Попросил их на мыло, они молчат. Если ты знаешь, где можно достать, то скажи, ну... Кроме того, что купить, я имею в виду. Файл наблюдения за ямой. Здесь так одиноко и жутко. Сбрасываем тела этих тварей в яму. Они все не кончаются. Как мне угораздило в это ввязаться. Я что-то слышу. Голоса. Они доносятся из ямы, но этого не может быть. А если не из ямы, значит они у меня в голове. А это еще хуже. Слуховые галлюцинации. Один из симптомов. Но этим нельзя заразиться. Это не вирус и не бактерия. Это психическое заболевание, которое поражает только тех граждан, кому переписали память. По крайней мере, они так сказали. Черт, нужно собраться. Это просто одиночество так на меня действует. Одиночество и эти отвратительные трупы. Это не феномен. Это ультра-ультра. О, нет. Это приходит. I gotta get out of here. Fuck. Здесь ничего нету больше? Looks like it goes down forever. Привет, Mechanical Cat. Да, побегу назад, скорее всего, она появится. Мне только бежать назад. Ой, да, давай, появляйся. Это как бы предсказуемо. Но, да. No. Понятно. Вот сейчас на куда смотрит? Фак. Понятно. Мне дали чифу кофемана, я даже не заметил. Так, что-то здесь в 11 Glex надо было сделать. А почему я здесь оказался? А, то здесь рандомно разбивается. Столбы. Окей. Жгребный Деметр. Да-да-да, говорили, что это Деметр.
Так, так реально быстрее. О, фак. Сейчас она передо мной его кинет, да? Нет. Куда? Ну, передо мной должна была что-то кинуть, чтобы не увидеть. Она решила поменять, да? Я пошел, ты не видишь, блин, меня. Почему какой-то... Ой, ну нахер. Fuck you. Почему не могу вот этот перепрыгнуть? Понятно. Снова, в общем, Себастьян инвалид. Вот это оставь проход, вот здесь вот. Ничего, не кидай сюда, спасибо. Да, и ногой открыл, знаете, под конец такой успел завалить. Из Икеи просто она подъехала. Что это? А, вот. Верная часть документа оторвана. Оставаться на службе, но под постоянным наблюдением. Информация, которую можно получить из опыта его пребывания в СТЭМ, может оказаться бесценной для организации. По-моему, Себастьян. Про Себастьяна установлено, что пребывание в СТЭМ может вызывать длительные остаточные эффекты. Детектив Кастелланос уникален тем, что вошел и вышел из СТЭМ без стандартной процедуры перезаписи памяти. Мы многое можем узнать об отдаленных последствиях пребывания в СТЭМ, если мы позволим ему спокойно работать. А сами будем наблюдать за ним на расстоянии. Я продолжу проводить предписанные детективу Кастелланосу сеансы психоанализа, и о любых открытиях буду еженедельно сообщать организацию. Уолтер Хэрингтон. ДПН. Мобиус were using me as their guinea pig. Long-lasting residual effects. They knew Stem would scar me like this. Письмо от шефа полиции. Это Джим. Пару слов о ситуации с Кастелланосом и маяком. Мы отправляем Себастьяна на обязательное обследование. Об инциденте в маяке никто не должен узнать, а мистер хороший детектив единственный, через кого может произойти утечка. У нас много агентов полиции, но недостаточно, чтобы обеспечить полную секретность. К счастью, их штатный психолог получает зарплату у нас. Когда мы поймем, что конкретно известно Кастелланосу, можно будет потихоньку начать во время сеансов внушать ему сомнения в собственной вменяемости. Когда лечение закончится, Себастьян уже не будет уверен в истинности всего, что он видел в маяке. В принципе, он так и не очень-то уверен. Он и так не очень-то уверен. Он в последнее время работает будто зомби, еле-еле соображает. Бедолага явно до сих пор переживает все, что там случилось. Мне его почти что жаль. Я ведь его больше 10 лет знаю. Он очень сильно изменился. Но такова цель, цена прогресса. Лес рубят, щепки летят. Джеймс Манкер. Привет, hello, my name. They were right under my nose the entire time. A way out? Йоба. Жива. Ну это про первую часть. А все показывает. The source of my pain is me. The part of me still stuck in STEM. Never getting out. No.
I'm wrong. I will get out. But without you. Взял себя, застрелил, нормально. Закрыта лаборатория. What was that? It felt different than the others. More real. А что за чувиха-то за ним бегает этот вот? Себастьян! Feel good. О, тебе стало хорошо. Ну ладно, ладно. My trusty revolver. Haven't seen you. Это Магнум, типа? Окей, берем слайд. Что я делаю? А, окей. Я понял, где я. Странно, здесь еще была аномалия. Ну, ладно. Револьвер с первой части. А, то есть. Они хоть чем-то отличаются, кроме внешнего вида. Ну, видимо, ничем. Что стало за той боевой брутальной Рэмбо бабой? Они все на жопе сидят. Только один Касталанос что-то делает. Магнум, губ-зубка, ты отстань. Понадеяться-то стоило. Так, а можно так сделать? Будет ли это возвращаться? Ага, два раза пошел. About time. Hope I can still catch up with Hoffman and O'Neill. Очень даже хорошо. Револьвер от Димаг больше. Я так стреляю, что мне, в принципе, плевать на Димаг. У дробовика Димаг больше. Потому что я стреляю тупо вплотную. О, я так полагаю, сейчас тут босса завезли, да? Ладно, не босса. Окей. Не надо подтверждать, окей? Или там спойлерить. Это просто а так. Мыслю вслух. Мне ж типа надо говорить, я ж типа стремлер. Так. Мне всегда не нравятся вот такие вот помещения, знаете, когда ты можешь зайти куда-то и неожиданно понять то, что сзади-то тоже что-то есть. Так, а вот что это делает? Ага. Понятно, это польется вода, в общем, надо будет электроболты доставать. Я понял. Так, ну, видимо, все-таки босс грядет. Тут очень много патронов просто. Какие вы жирные скотины-то, а? Угу. Понятно. Погнали. Ну, заходишь, короче говоря, куда-то, а женщина орёт нет. Все проблемы из-за баб.
Stay out of my way, Sebastian. Кто это? O'Neill, what happened? Это O'Neill? Theodore showed me the way. I am his now. А, окей. I helped him hide. Ну, похож, типа. And in exchange, he gave me a new life. A life as a slave. You'll never understand. For that, you'll burn! Так, ну я понял, для чего здесь пожаротушение нужно. Нихера себе. Так, надо посмотреть, как это работает. Почему это уже горит? Понятно. У меня нет патронов для снайперки, конечно, да? Когда его надо издалека бить. А, я же могу сделать, алё. Прямо время битвы, херачим, ребят. Survival horror. Где он? Что? Я подумал, что взорвется. Все видно, капец. Мансим около столба. Изи столб. Здравствуй. О май гад, что происходит с картинкой? Let the dragon consume you! О май гад, нихера себе. Да, здесь дробовик не подходит, думаю. Ау. Молодцы вокруг стола. Я понял, что делают эти херни. Так. Иди сюда. Братан. Они его отвлекают. А, он уже хромает, окей. Сука. Да ты издеваешься, что ли, а? Харе. О май гад! Да ты что, шутишь, что ли, а? Жесть.
До свидания. Последний выстрел оставался. Ну, Мименайт, у меня просто патроны везде кончились. Пистолет... слишком слабенький. Thank you, Sebastian. Не за что, и знаете, сейчас растаптывает голову ему. Finally, free from his voice. From my fears. I was so scared. Ты как бы он забил на криоболты и криобаллоны? Там были криоболоны? Stop him. Ну да, я забыл на забил на криоболты. I can't stop him if I can't find him, O'Neil. He face shifted. He's not here. Not anywhere. The machine in the room next door. You've got to destroy it. What machine? He made me build it. To hide him. Destroy it. So that you can destroy him. What happened? How did O'Neil get turned into that thing? Ой, я уже вижу спойлер, пушка сверкает. I've been locked in my safe house since you left. When Liam called and asked me to meet him, I was so relieved to hear his voice. But he wasn't Liam. He was that thing. I tried to get through to him, but you heard him. Theodore Wallace did something to him. Poor guy. I didn't want to have to kill him. You didn't have a choice. Theodore wasn't going to give him up. So what now? Let's take a look at this machine O'Neil was talking about. I think it's on the other side of the room where you found us. Let's go. Там еще точка резонанса. Неисправный огнемет. Эти, огнемет. Эти баллоны с горючим для огнемета не подлежат ремонту. Чтобы использовать оружие, надо найти другие баллоны. Похоже, что в этом огнемете используются нестандартные детали, поэтому придется поискать аналогичный и снять баллоны с него. Но едва ли он будет просто валяться неподалеку. I could use this, but it's broken. If I found the right parts. I would never disobey. Yes, master. Не нашел эти огнеметные баллоны, чтобы починить огнемет. Так они, наверное, сзади валяются, чтобы бэктрекинг устроить игроку. Вот. Они сзади валяются. Ну, как будто в гейскую секту вступает. Так, спокуха. Lots of weird stuff in here. Looks like he was building something. Maybe that machine he was talking about. Угу. То есть там техника, здесь религия. Что же выглядит лучше? Простите, оскорбление чувств верующих. Завтра забирает меня, судя по всему. На каком месте ты начнешь нужный парк проходить? В смысле? В смысле, в день релиза? Я уже купил. So you know Theodore Wallace? Of course. He's head of recruitment. But what's he doing in STEM? And why is he doing this?
There's a lot going on that you don't know about. Theodore wants Lily for himself. You saw what he did to O'Neill. He'll do that to everybody in here if he has to. He'll tear this place apart to get his hands on her. I can't let that happen. А, сори, народ, за то, что кадры теряются. Это, видимо, уже мой интернет. Ну, потому что местами просто прилетает лаг и все. Сори. И YouTube тоже, сори, кто это смотрит на YouTube. But it looks a hell of a lot like the stable field emitter. Whatever it is, O'Neill said to destroy it. So that's what I'm gonna do. Давай только не за счет моих патронов. And I know just how. It's me. Sebastian, I'm starting to think you forgot about me. Have you finished arming that cookie dough of yours? I have. Looking for an excuse to use it too. Good. I'm sending you my coordinates. Bring the big guns. We're going hunting. Got it. I'm already gone. Почему они не могут с Тэмми там телепортироваться между разными локациями? Two girls, one rock. I'm almost ready over here. Let me know when you're good to go. Когда будете готовы заряжать взрывчатку, поговорите с Эсмеральдой. Эсмеральда? Кто такая Эсмеральда? Так, ну по-любому в углу лучшее оружие в игре, которое я не найду. Давайте сейчас поговорим с Хоффман. Hoffman. I don't know if you should be in here when this thing goes off. I don't think I want to be. There were some interesting items in the other room that Liam was working on. I want to go check and see if there's anything that might be useful. Okay. But then you should get back to your safe house. No telling what will happen in here once we shut this thing down. Will do. I've been into Theodore's reality. If it's a reflection of his psyche, he's definitely got some serious mental issues. That would explain why he's so powerful. And yet he's hiding. Perhaps it's easier to... То есть получается, у них не один псих с Тэмми, а два. Понимаете? И еще баба, которая зашла с ума. Просто... There's only one way to find out. Кого они набрали в этот стэм просто? Что за писец? I assume you know Myra too? I do. We work together closely. How could she do this? How could she stand by while they conducted experiments on Lily? How could she tell Lily that I was dead? Myra's maternal instinct is very strong. She joined Mobius to be closer to Lily. And the word experiment is a bit harsh. Lily was treated well, and she was able to interact with her mother on a daily basis. As far as telling Lily you were dead, I believe Myra only did it to protect Lily's feelings. Та же самая анимация, которая была у нее, когда мы общались с ней первый раз в ее кабинете. Тот, который фотограф, да? You didn't seem surprised to see Esmeralda here. Why should I be? She's a familiar face in STEM. Everybody knows everybody in Mobius, huh? More like I know everybody. I've been in charge of new hire evaluations for years. Like one big dysfunctional family. Esmeralda's the best person to have around in dangerous situations. She's a good soldier. You're damn right I am. Okay. Esmeralda, мексиканская, я девочка, здравствуй. Hoffman. So you knew Hoffman before this? Everybody knows Hoffman. You don't get into Mobius without passing through her office. Can she be trusted? Hello, my name. Это я, когда бомбила, она сказала то, что это ее вина, то, что пропустила психа. Окей. Понятно. Ну, значит, она тупая. So you're not sure. Yeah, she's not bad. Just a bit of. Понаберут по объявлению. I have trouble completely trusting people who look at me like I'm something in a petri dish. I don't know what's gonna happen when we blow this thing up. Me either. But at least we're being proactive. I don't think we're gonna convince Theodore to leave Lily alone. He doesn't seem like the kind of guy who can be talked into doing the right thing. So you're giving me orders to shoot on sight? I'm just saying be prepared for anything. You can't predict what's gonna happen in this place. Он общается, как будто, я не знаю, ей 5 лет. Ты не можешь предугадать, что здесь будет? You know fucking shit, она здесь больше тебя тусит, братан. No offense, but how did someone as smart and headstrong as you wind up in an organization like Mobius? I was a demolitions expert in the army.
They loaned me out to Mobius for some Black Ops stuff. Once my term was up, they came knocking. And you just joined up like that? They were pretty good salesmen. They don't tell you everything when you sign up. I was tasked with some things that I'm not proud of. They expect you to follow blindly, and... Она выполнила задание, которое не может гордиться. Прошла через кабинет психолога? Психолога, что ли? Давай заряжать. Давай.